Жить надо, а ждать, пока кто-то определится, жить или не жить. Мы не будем, мы будем жить, как хотим и как можем, где хотим и с кем хотим. Будем жить, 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 любить, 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 любить. А те, кто не знает любить, не любить, жить, не жить, с ними мы больше общения не будем иметь. Общаться не будем. Не будем им помогать, не будем с ними встречаться. Не будем на уступки идти. Не будем уступать ни в чем, нигде, никогда. А будем указывать на себя, чтобы они себя нашли и к нам не приставали. От нас ничего не желали, не хотели, на нас не надеялись, а в себе находили. Те, кто жить хочет, любить может, тот может сам всегда внутри себя найти все, что надо, и все отпустить, что надо, чтобы дальше пойти, чтобы не остановиться, не погрязнуть в болоте матрицы зла, ненависти, обиды прошлого. Те, кто жить хочет, любить умеет, любить старается, тот всегда взлетит, встанет, пойдет. Никогда не останется. Всегда различит добро от зла, свет от темноты. Тот, кто жить хочет, жить может, может жить, раз хочет. А те, что не могут решиться, пусть думают вечно в аду.